Он берет двух девушек из зала, говорит, давайте так, одна из вас будет творческий человек, а вторая будет, не творческий человек. А? Да. Назначил их, и было интересно. Выходят сначала одинаковые, да, такие, а потом начинает преобразование. Которая творчески, она как-то так, у нее летит. Да, какие-то движения такие появляются, плавные, взгляд вверх. А которая не творческая, она такая, становится прям буквально за минуту. Он пока спрашивает, как вы думаете, чем они отличаются? Зал что-то отвечает. Начинает спрашивать всякие вопросы, скажите, откуда там на стене радуга, еще, которая творческая придумывает какие-то ответы, это говорит, не знаю. И последний вопрос, он говорит, скажите, кто из вас творческий из зала? Творческий говорит, я. Это говорит, я не творческий человек. Это единственное отличие. Ну и в общем-то он прав. Что они считают или не считают? Да. Мы видели просто, я наблюдал за эти 3-4 минуты, пока вот это он делал, как люди и действительно становились творческими, да, и начинали что-то там. И как вот вышли одинаково, совершенно одинаково, два случайных человека из зала. Вот такие перемены. Вот так же преподаватель, учителя, потом на ребенку все говорят, что все, а все. Да. Вот, я про то же. Вопрос до ожиданий. По-моему, в Америке сделали этот эксперимент. Они что сделали? Они собрали 3 одинаковых средних класса учеников. И 3 совершенно одинаковых учителей примерно по уровню. Одному из классов сказали, вот вам достался какой-то такой серенький учитель. Второму классу сказали, то есть вообще отстойный. Второму средненький. И третьему сказали, вам повезло, вам достался гениальный учитель. Самое интересное, когда были результаты через год. Те, которые ученики верили, что им достался гениальный учитель, у них успехи были просто вау. Но это еще не все. Сделали эксперимент наоборот. Взяли достаточно сильных учителей и поставили на разные классы. Сказали, вот этот класс вообще отстой полный, оторвы, там, бандиты. Второй класс сказали, это средненький. Вот этот класс мы собрали гениальных людей. И абсолютно одинаковые учителя как-то каким-то образом начали вести. И опять-таки успехи там, где сказали, всего лишь сказали, что гениальные дети были великолепнее, в несколько раз лучше, чем у других. Вот здесь, да, интересная вещь. Про ожидание. Про ожидание, да. Это чего ждешь, чего получаешь. Да. Но мне там кажется, что много чего начинает включаться. Я про продажников дальше. То есть кто может сказать, что он хороший продажник? Ага. А что там? А кто может сказать, что он хороший тренер? Я лучше продажник. Там вопросы идентичности, если набрать их по несколько. Вопрос, да. Вопрос в том, как эта идентичность встраивается в человека. И, опять же, мы выходим на вопрос о деньгах, да. Но дальше возникает такая ситуация, что как из него сделать успешного богатого человека. То есть если он, например, еще не такой успешный, не такой богатый, как хочет. Еще нет миллиарда долларов. Борется с работой, Ты что, куда нельзя делать? Да, потеряешь кучу удовольствия. Постоянно говорить ему о том, как много он может. Хвалить его за все, что он сделал хорошо. Да. Есть такая Карен Прайер, кто-то не читал, называется книжка очень простая, «Не рычите на собаку». Вся книга посвящена одной простой идее. Если человек сделал что-то хорошо, похвалите его. Если видите, если есть за что похвалить, похвалите. Даже если не за что похвалить, но вы видите, что он хотел, все равно похвалите. То есть видно, что посуда не помыта, но он хотел помыть посуду. Похвалите то, что хотел. Да, просто не успел. Очень хотел. Дальше, когда начинается такая интересная штука, что у человека так или иначе встраивается, что я хотел, я могу, я сделаю. То есть постепенно. Есть такая поговорка русская народная о том, что кто был богат, тот еще 30 лет после того, как разорился, будет богат. А кто был беден, тот еще 30 лет после того, как разбогател, будет беден. Психология. Да, это почти очень.
Захочется еще больше и больше. Да, и богатые люди, они вот даже разорившись, они все равно продолжают оставаться богатыми. Я вспоминаю тут про Трампа, который идет по улице. Дональд Трамп, американский миллиардер, его состояние несколько миллиардов долларов, высоченные здания в центре Нью-Йорка. И был интересный момент в его жизни, когда он неудачно сыграл с недвижимостью, и он должен был банкам 9 миллиардов долларов. 9 миллиардов долларов. И вот он идет, говорит, живу в какой-то дальней гостинице, хмурое пасмурное утро, идет дождь, и у меня, говорит, нет денег даже на такси, и мне, говорит, надо идти навстречу банкирам. И вот он идет в этот слякоть, весь мокрый, по улице, и видит, в Нью-Йорке там у них бомжи такие, в картонных коробках, он видит, сидит бомж на окраине. И в тот момент, когда он проходит мимо бомжа, он говорит, я понимаю, что этот бомж богаче меня на 9 миллиардов долларов. Да, представляете? Ну, то есть бомж когда-то был богаче Трампа на 9 миллиардов долларов. Ну и что, и где сейчас бомж? И где сейчас Трамп? И Трамп опять миллиардер. Это я к чему? К тому, что, может быть, с этого начинается успех в продажах, может, с этого начинается богатство. И с продажниками там и те, кто может сказать про себя, у всех есть одно качество. Продажников есть одно качество. Замечательное качество. Жадность. И жадность, которая, ну, есть, помните, как это, Питер Такер и Сатана, каждый доллар в чужой руке воспринимал как личное оскорбление. Это тут одна жадность. А тут получается жадность к клиентам, жадность к общению, жадность к тому, чтобы, не знаю, к их деньгам просто жить. Жадность жить, жадность и упорство. То есть вот, в общем-то, этих двух вещей должно хватать. На жадность к жизни. Жадность. Вау, Валера. Все, я все-таки. Где вы еще не были? И с чего начинается ваш миллиард? Там такая вещь, невозможно стать богатым, если не стать богатеющим. Как вам такая мысль? Вопросу Да, миллиард. Есть такая, я не знаю, штука, называется в психологии, называется я-концепция. То есть кем себя считает человек. Если себя считает богатым, считает себя богатеющим. Богатеющий. Богатеющий от миллиона до миллиарда. Да. И если человек уже начал делать первые звонки и делать уже домашние задания, это первый шаг как раз к успешности в продажах, а потом через продажи это богатство. Возможности поехать туда, где хочется. Казахстан, Таиланд. Вчера посмотрел Шри-Ланку, классный был. Еще не был. Марокко, Валера. Есть еще план съездить. Как же домашнее задание? Как первые шаги к успешности продаж? Сколько шагов кто сделал? Ну, в смысле звонков. Одна из задач здесь сделать процесс осознанным и контролируемым. Вот, да. Потому что вот те люди, которые нужны, мы к ним должны подстраиваться, а те люди, которые нам не очень интересны, они наоборот подстраиваются. Или даже я дополню такую вещь, что может быть в тот момент, когда они переходят, ну то есть про личную жизнь можно рассуждать очень долго, там, полчаса, час, да, и есть о чем поговорить. До 3 ночи мы вот вчера говорили. Вопрос, если нам не нравится, то здесь как раз отстроиться можно. А что, может, экспериментик быстро про отстройку? Отстройку? Да. Есть такой простой способ манипуляции темой разговора, когда человек, ну, в данном случае вы, кто-то один, подстраивается, когда ему интересно слушать то, что другой рассказывает, и отстраивается совсем, когда тема разговора переходит в какое-то русло, которое ему не очень интересно. То есть он больше ничего не делает. Он просто подстраивается, когда интересно, и отстраивается, когда неинтересно. По-любому отстраивается, всячески отстраивается, как угодно.
как угодно, в телефон сбегает, да, там, еще куда можно. Рассказывайте, рассказывайте. Я внимательно. Я вас внимательно слушаю. Не будет считаться каким-то Очень ярко, очень сильно показываю. Можно поэлегантнее, я просто показываю. Да, что почувствовали, давай. Два человека. А что, Валер, давай покажем. Две тройки. Две тройки. Да, мы сейчас с тобой начнем показывать, как бы, люди не увидят того, что увидят сами. А, хорошо. Упражнение, правда, очень простое. Пара, пара, пара. И тройка. И тройка. Две пары. Две партии, две пары. Задача какая? Один человек задумывает какую-то тему. Просто думает, а что бы мне было интересно, чтобы мне рассказали, чтобы мы поговорили. Прямо сейчас каждый задумает. Про что? Вы что определись? Если я не знаю. Ну что, про хоккей, про это, про жизнь, про работу, про отдых, про Мальдивы. Ага. Вот, да, нормально. Давай, да. Почему нет? Нельзя говорить. Выводы. Да, все передало. И во время разговора с другим человеком, что вы делаете? Вы к нему подстраиваетесь, когда он начинает говорить на тему, которая вам интересна. А если он не вообще никогда? А вот другой человек, у него задача какая? Вступить с вами в рапорт. Организовать с вами рапорт. Все-таки показать. Поспорить, например, и не поспорить на тему. Валера, давай поспорим на чего. Ну что поспорим? Вчера опять на Новокузнецк мне пришло письмо. Ну, Кузнецкая? Да. А И хочет, да, от Вида Белова. Хочет, чтобы мы приехали тренинг продаж опять провели. Ну ты как? Я, честно говоря, не уверен, что вообще Новокузнецк в этом плане город перспективный. Валера, это счастье, я думаю, в этот раз все будет хорошо. Саша, это отвратительно. Новокузнецк. Ты был в Новокузнецке, меня поймет. Валера, я был в Новокузнецке, да. Я был в Новокузнецке, я был, я был в ничего. Новокузнецке, понимаешь, это же ужас. Что-то же там было хорошее в Новокузнецке, что-нибудь. Хорошее? Да. Пыль налетит. А вот давай-ка попробуем вспомнить, что Да. там было хорошее. Ну, Там, пожалуй, кроме Иры Кошевой ничего хорошего не было. я понял, Валера, едем в Москву, да? Слушай, в Москву, давай как Кошевая переехала, все, я больше не знаю, что еще можно делать. Все, договорились. Что было, заметили, нет? То есть мы начали с темы, которая спорная, которую я не знаю, как дальше во время. Если бы мы дальше продолжали отстраиваться, мы бы сейчас, скорее всего, там поругались еще бы, да, что-то. Но за счет подстройки мы нашли общие моменты, где можно договориться. Давай, подойди, о чем поговорить с человеком. Да? Давай. Начинаем всегда с чего? Какие темы, про которые нельзя разговаривать с другим человеком, которого вы не знаете? Политика, религия. Про политику, про религию. Сексуальная ориентация. Да. А про что можно? Про бокс и про хоккей. А еще? Погода. Про погоду. Самая лучшая тема погода. Как, Саша, сегодня у тебя погода? Отлично. Отлично? Да? Хорошо доехал? Да, Валера, ты знаешь, даже Сухая дорога. погода ясная. Мне кажется, что машина даже быстрее. Ты видел, я выехал так же, как вчера, а доехал, даже успел. Да, все, и подстроились, да, ты с первого раза попал. А ты задумал тему, да, про которую хочешь поговорить? Ну да, так мы продолжаем. Или что? Чё? Но я дальше про путешествие, то есть и не надо было говорить. Валера, ты мне расскажи задание, а то мы сейчас... Задание очень простое. У тебя есть тема, Да. я должен подобрать тебе тему. Хорошо. Ты должен управлять мной при помощи рапорта. Ты подстраиваешься, Ага. я продолжаю эту тему, ты отстраиваешься, я ищу другую. Хорошо. Можно искать даже Нового года. Да, Валера, Тем не так много. Да Тем... ладно. Ну-ка, давай, перечисли мне 20. 20? 20 разных. Все, хорошо, Валера. А их можно разделять? Насколько? А это уж как мне захочется. Нет, их на самом деле немного. Их предел это пальцев на 2 руках.